А денек сегодня офигенский. Тепло где-то -1, -2. Солнышко целый день. Ветра нету, снега нету. Вчера вообще весна весенняя была, где-то +5. Сегодня только вот на солнце немножко на крыше подтаивает. Ну что, начинаем лесенку на 2-й этаж. Места нету, поэтому вот как-то вписываемся вот в эти размеры. Соответственно, 1 марш, потом площадка, переходная ступенька и от нее 2-й марш. Ширина 90, потому что всего 180. Соответственно, глубина площадки тоже 90. Ну вот усиляем по максимуму, как положено. И потом пойдем на 2-й. Ну, подробнее в большом видео.